посвящается памяти моей мамочки, которая предвидела трагедию. Еще один год пролетел в беспросветности. Эта жизнь исчерпала на прочность себя. Не осталось ни времени, ни места для честности в деловых расписаниях каждого дня. Как в упряжке одной обреченной мечемся, застревая в грязи и крича не в попад. А вокруг свистопляска разнузданной нечисти тянет в омут, во тьму, в отупение, в ад. Только память, нежирные пятна от ужина, застирать не получится кровь добела. И кричим не в попад монологи натужные, ковыляя у Бога до самого дна. Мы с нагайкой знакомы из темного прошлого, сквозь болото волочим нагруженный воз и клянем обреченный ношу дотошную, кнут свистя растекает нам спины насквозь. Только память и лица всплывают забытые всех, кто думал, страдал и пропал с поля битв. Но от страха и боли до дрожи забитые мы не слышим слова поминальных молитв. В предрассветном тумане лишь вороны прячутся, смерти саван покрыл неживые поля. И уже не кричится, не ждется, не плачется, все мертво, и устала от боли земля. Как в упряжке одной обреченной мечемся, застревая в грязи и крича не в попад, а вокруг свистопляска разнузданной нечисти тянет в омут, во тьму, в отупение, в ад.